Я не знаю, можно ли так вообще или нет. Я вообще, честно сказать, сейчас на камеру якобы играем. Как ее открыть? Сейчас, подожди, давай не, чтобы не тупеть, вот так. Все. Клянусь, я никогда в жизни его не открывал, именно этот. Но логика есть. Так, дальше. Блин, 3 минуты. Давай. Не, много 3 минуты. 2 нормально. Я могу любое время придумать. Все. Прикинь, включает. Не принимает. Прикинь. Там баба на выиграла. Прикинь, я думал, а что так мало работает?